Да, вы, наверное, думаете, почему именно этот клип был в нашем эфире, а не просто так. Сегодня Международный день танца, и как раз танцам, которые, также элементы которых используются в этом клипе, будет далее в нашей студии. Но ну, давайте обо всем по порядку. Самое время прерваться на рекламу, после чего мы вернемся в студию и вместе с Анной представим наших следующих гостей. Я думаю, будет что послушать и на что посмотреть. Обещали вам сегодня много гостей. Действительно, в городе Запорожье много разных школ танцев, много направлений, много ребят, парней, девушек, которые интересуются именно таким видом досуга. И, кстати, очень много профессионалов своего дела. И именно представляя свое направление, свои профессионалы в этом вопросе, у нас сегодня запорожские крутые парни. Вместе они представляют коллектив Saint Rockers, также школу запорожского танца под названием Flava ZP. В гостях у нас сегодня Александр Бабруль, Андрей Добролежа и Александр Гангадзе, гуру, гуру этих мастеров. С таким вот, опять-таки, в брейкдансе очень много псевдонимов, так называемых, вторых Имен. Бибой а гостях. Доброе утро, ребята. Мы говорим о брейкдансе. Направление, которое, в принципе, как-то так резко ворвалось. И, не знаю, вот какой, какой сейчас очередной виток направления брейк -данса? Много людей, которые интересуются именно этим танцем. Давай там уже из истории по А да? Там уже как нет, все происходило знает. вообще? Ну, на самом деле, все началось очень давно, еще в 70-х -70 годах в далеких. Ух ты. В Америке, да, в Нью-Йорке. То есть, ну, как бы оттуда начался и брейк и хип-хоп. Вот, ну... Развивается все довольно круто. Вот недавно фестиваль был, фестиваль был в Киеве. Вот я там был украинский да. или международный да фестиваль был все международный даже потому что приехало много гостей вообще это было 15 лет команде киевской вот они пригласили как ребят там с америки Рафнекатек рафнекотек команда а, ну там очень легендарная команда именно. да да рафнеки крутили знаешь, по моему финты еще с 90 да, да ну они давно уже вот им 15 лет и они ну, пригласили многих гостей там с америки с, ну, с европы вот и ну то есть довольно было много людей и вообще как бы, ну, все прошло очень отлично, то есть, ну, вообще культура развивается, вот так что. Ну, 70-е годы это были, 70-е годы были это в, в Штатах, а да. в, в Украине, в Запорожье как все начиналось? Когда к нам пришла эта культура? А, ну, Запорожье, ну, я как узнал, я тогда в свое время видел команду Big Fan, может, ну, тоже да, кто Да, -то ну, ну это, а, это, а теперь это культовая команда да, для Запорожья. Да, да. вот тогда они были известны, ну, как бы сейчас, ну, дай бог их кто-то еще помнит, знает. Вот, ну, там как бы я с этого начинал, я просто их увидел. Где-то пробовал сам, то есть вот так вот, да, и потом, потом уже, ну прошло немножко времени, я с другими ребятами познакомился, трикс мафия тоже была такая команда тогда в то время вот. Они, по-моему, и пели еще параллельно, кроме того, что Они танцевали. пели, они рисовали, то есть и вот при этом все они были верующие, еще ходили в церковь, то есть что немаловажно было. Вот я как бы с ними познакомился вот и ну и потом, ну они уже перестали называть трикс мафия, я уже стал с ними. Займатися от їхній команді ну якби так ну, от, наскільки да. я пам'ятаю у Запоріжжі, прекрасна команда із Voice, які на сьогоднішній день заявили про Запоріжжі про Україну практично в кожній країні світу на сьогоднішній день. Мають багато регалій, але знаєте, на що говорити про тих, кого сьогодні в нашій студії немає? Давайте краще про вас. Що, власне, хлопці вас привабило саме в цьому жанрі танців? Якщо говорити хоча про хіп хоп і взагалі про брейк-данс, то, скоріше це не лише танці, це така от одна складова великої культури. Що у вас собі права була? Чому у вас родителі не відвели там, на народний лібальний танці? Чому іменно брейкданс? Хатілі. Відбивалися, так? А була якась база дійсно, ну не брегнаться другу якусь школу у вас там може бути у когось? І... А я зрозуміла, що у вас права було брейданці? Йому вчитися не треба. Да, не треба в школу ходити на заняття три рази на тиждень. Ні, розтяжки там ні сальсі, ні. нічого цього немає. А важно. розтяжки? Ну, ні розтяг, так очень ну, є елементи теж такі, для яких розтяжка грає дуже важную роль. Ну, то есть, там махи, ногами. То есть чим у тебе більше розтяжка, тим у тебе круче мах виходить. І... Я знаю дуже багатьох професійних танцівників. Всі вони говорять, що як і в багатьох інших видах мистецтва, як в в багатьох інших заняттях. Талант це другорядне. Перше, це робота, робота щоденна, робота дуже багато. І власне ті, хто займається класичними танцями біля станка, проводять по багато годин на день. Як ви власне готуєтеся для того, щоб свій рівень професійний підвищувати? Все те ж саме, тільки на баскетбольних початках. Да? Да, <рес> да? Сколько ну, времені приходиться тратити дійсно на тренування? Ну так, от ну приблизительно. А, ну, вообще, чем больше, тем лучше, если тогда... Ну, смотреть. это всегда так, но ну, примерно как вот в среднем Ну, На уходе. данный момент я могу за себя сказать, что я больше преподаю, то есть я mm -hmm. сейчас ну, не сильно много тренируюсь, но вообще желательно, ну, 2 часа минимум, э, ну и через день, это так, как бы, это такой минимум для бибоя, который, ну, как бы поддерживает форму. Ну, как вы преподаю, как давно занимаетесь и сколько за сейчас у нас это а? ну, Занимаюсь я лично 10 лет уже. Начал как бы потихоньку вливаться в это, там где-то 2 часа в неделю, скажем так.

Якісь там конкретні гурти, воно... якісь конкретні команди. А там, Уп, І пошло, і все грає <систит> музика, не Там, така. В принципі, да, в да, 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 смотри, у нас третій колектив абсолютно разом і везде імпровізація. То есть є якась база, в принципі, не важливо, яка мелодія. Я просто зрозуміла, вже третій колектив, третій займається танцями, вже третій нічого не хочуть нам розказувати, не хочуть щось показати. Тому після прогнозу погоди ми якраз. У как ну, же. Э... Все, у меня, у меня еще один вопрос, кстати, есть. Потому да? что я. Да, так мне кажется. Пош... Вот, да, я думаю, что сейчас ребята точно найдут ответ, потому что, ну, мне доводилось быть там и в Харькове очень были крутые тусы, как раз вот Стритовые, угу. и в Киеве. И в принципе, да, есть определенный набор элементов, которые показывают все: кто-то лучше, кто-то хуже. Опять-таки, угу. кто сколько угу. времени провел в зале. Но у каждого из бибоев есть своя фишка, элемент, которому, которым овладел именно он. Есть ли какой-то самый сложный трюк, которым овладели лично вы? Вот. Можно всем втроем, потому что я знаю, для меня первый раз, например, вот, не знаю, как правильно, может, подскажете, это называется, это, называется это, это нереально показать, даже не все бибои показывают. Самым таким крутым элементом, который я первый раз увидел вживую, это когда один из ребят разгонялся именно на площадке, потом становился лбом, вот где-то примерно под градусом под 45-50, и действительно на лбу проезжал там несколько метров в зале. Это было не... Это, действительно есть такой элемент, правильно? Есть такой? Да, да, есть он, такой, он такой, да. делает так. Делает его, да? Но это действительно, ну, как по мне, но это оно, здесь немножко не на другое Здесь на плитке, конечно, не получится, потому что, ну, покрытие надо. Я Есть, как, есть какие-то вот у каждого из вас элементы, которые, ну, являются вашей фишкой? Вот, что может сделать... Да, Может сделать ты, но не может сделать он. Я понял, что вот эту штуку ты делаешь. Как она называется? Да, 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 не хедслайд, не да, да, ну, да, ну, типа, на голове. <свят> а что ты, Саш, вот как преподаватель можешь сделать такого, что не умеют твои ученики? Как гуру? Какой какой трюк, какой элемент? Ну, ты. на самом деле на... у меня вообще довольно много разных учеников, то есть, ну сейчас. Ну, как бы я смотрю на них каждого индивидуально, то есть они все делают что-то свое, то есть, ну, я им даю базу какую-то, да, вот одинаковую. Mm -hmm. Но они каждый умеет что-то, ну, то есть какие-то элементы из тех, которые я показывал, они их где-то пробуют, сами учат, то есть, ну... Вот, поэтому ну я так не можу сказать, Ну звісно, ну, уровень що ну, й рости постійно. Так да, би бы, ну. я зрозуміла. Це та історія, коли краще один раз побачити, аніж сорозі почути. Тож після прогнозу погоди у нас з'явиться така можливість. Вгане крани не перемикайтеся, не забувайте номер студії 213-46-24. Сьогодні весь світ відзначає день танці, і наша програма не лишається осторонь. Правда, спокотною буде сьогодні погода, і не менш спокотна сьогодні в нашій студії, тому що ми святкуємо міжнародний день танцю і допомагають нам у цьому наші сьогоднішні гості. к вашему вниманию, леди і джентльмен, запорожська школа брейк брейкданс. Сьогодні отличные ребята у нас в студії, которые представляют школу Флайва Зеп. Також колектив Санд Рокерс. Александр Бабруль, Андрей Добровежа і Александр Гангаза продемонструють, чому же они все таки научились во время своїх двохчасових тренировках в залі. Ітак, внимание, брейк-данс зепе. Я сейчас надо фонограмму, фонограмму еще раз включить все вместе. Это Сайт Рокер ЗП был сегодня у нас в эфире. Сегодня мы празднуем Международный день танцев. Два Саши Андрея сегодня показывали о том, чем владеют запорожские брейкдансеры. Всем хорошего настроения. Давайте прервемся на гороскоп. Ребят, большое спасибо. Но в любом случае, зажигать вам на всех танцполах мира, вот, наверное, самое главное в вашем искусстве.